Декоративная штукатурка как один из элементов, да, такого декора в квартире. То есть стена под покрас, да, это стена под покрас. А обои, да, это обои, все-таки это уже такой немножко более такой простой вариант. Декоративка, да, она подороже, но если ее сделать даже антивандальную, что есть такая возможность и гарантия будет от 5 до 30 лет, да, на повреждение, но в данном случае это еще и красиво. То есть само по себе. Вот здесь будет светильник накладной, то есть и рассеивающий свет будет смотреться бомбически. У нас сделан так вот, кстати, Silver, это у нас уже второй объект, где весь коридор отделан декоративной штукатуркой. Круто смотрится.